Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі Час порад програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про те, як слідкувати за шкірою обличчя восени, а також про те, як позбавитися темних, неприємних набряків під очима. Тож залишайтеся з нами! Про те, як зробити так, щоб ваша шкіра та очі сяяли, сьогодні нам розкаже косметолог Ольга Шевченко. Добрий день, Ольга. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як слідкувати за шкірою обличчя восени, бо ось було літо, тепло і вже вересень, і ми бачимо, що майже зима. Ви знаєте, є основні правила уходу за кожу ліце, независимо від того. Это у нас лето, зима, осень. Основные моменты, соблюдая которые, мы позволим нашей коже выглядеть достаточно хорошо в любое время года. Первый момент – это очищение кожи. Обязательно не забываем об этом и ни в коем случае не ложимся спать с макияжем, потому что бывают такие ситуации, когда особенно молодые девочки, не акцентируя на этом внимание, оставляя макияж вот на ночное время суток. Естественно, поры забиваются, кожа не дышит и у нас появляется такой неприятный оттенок лица. После очищения у нас идет тонизация кожи. Стараемся протирать кожу мицеллярной водой или тониками. Так как, к сожалению, мы в основном все умываемся не очищенной водой, а водой из-под крана. Хотя я своим клиентам советую умываться или отстойной водой, или отфильтрованной. И у нас на лице остаются остатки как очищающего средства, так и остатки воды неприятные, что тоже не очень хорошо сказывается. Поэтому после очищения кожи гелями или там, соответственно, типу кожи, там гель или молочко или пенка, мы обязательно протираем лицо тоником. После этого Желательно нанести крем, который бы соответствовал вашему типу кожи. То есть это или гелевая текстура, обычно для жирной кожи подходят более легкие текстуры, либо какой-то увлажняющий крем особенностью использования увлажняющих кремов в вот осенний-зимний период, желательно их наносить в вечернее время после принятия душа, так как при выходе на холод это не очень хорошо сказывается на коже, вот если мы сразу наносим крем и сразу выходим на холод, у нас в кожу запираются частички влаги и это приводит не очень к хорошим последствиям. Поэтому в осенне-зимний период обязательно мы наносим э, крем, э, если мы наносим с утра, то за 30-40 минут за час до выхода на улицу не забываем опять же об этом. Также мы используем крем под глаза. То есть для девочек в возрасте 20-30 лет это может быть легкий увлажняющий крем под глаза. Опять же, я могу сказать, что старайтесь использовать крема, Предназначены именно для области вокруг глаз. Так как крема для всего лица вот общий какой-то крем, он не проходит офтальмологические тесты. Следовательно, ожидать какую-то реакцию на кожу мы вполне можем, так как ну, лучше перестраховаться в данный момент. Вот. Наносим крем под глазки. Легкими движениями ни в коем случае не растягивая кожу. Вот. И после этого мы или уже ложимся спать, или через примерно 40 минут час мы можем выходить на улицу. Все мы знаем, что шкира под очима очень трендитна. Есть угу. ли еще какие-то секреты по догляду за кожей навколо очей? Конечно, помимо увлажняющих кремов, есть крема специальные антивозрастные. Опять же, хочу проакцентировать ваше внимание на то, что не стоит вот в молодом возрасте применять крема антивозрастные, потому что э, достаточно активные компоненты э, могут не очень хорошо ну, воздействовать на кожу в данном возрасте. Помимо всего остального, раз в неделю было бы хорошо делать какие-то маски для области вокруг глаз, то есть какие-то элементарные в домашних условиях, это, к примеру, огуречная маска. Обычный свежий огурчик мы нарезаем и прикладываем к области вокруг глаз. Или опять же делаем кашицу. Берем марлечку, накладываем в марлечку вот эту смесь и делаем такие мешочки для глаз. Также очень хорошо допомагають отвари з укропу і петрушки. Они теж способствують улучню кровообращение в даній зоні. Тим самим мішки становятся менше, синіва становиться менше. Ну і общий вид улучшається значительно. Ви сказали про набряки. Угу. Розкажіть, звідки вони взагалі можуть виникнути у людини? и как с этим бороться? Я могу сказать, что на данный период это достаточно распространенная проблема, к сожалению. Так складывается, что, во-первых, первой причиной отечности вокруг глаз может быть генетика. Мы должны посмотреть, если мешки под глазами появились в раннем возрасте, там, в подростковом возрасте, то, скорее всего, это генетический фактор. И мы должны обратить внимание, есть ли такая же особенность у мамы или у папы, возможно, у бабушки или у дедушки. Если это действительно так, то, к сожалению, никакие крема и никакие примочки не справятся с данной проблемой, так как тут уже идет разработка клетчатки в области вокруг глаз и в данном случае мы обращаемся за помощью к пластическим хирургам второй момент это какие-либо заболевания то есть в основном как бы возможно это почки то есть проходим обследование у терапевта, то есть почки, аллергические заболевания, заболевания области глаз, такие как конъюнктивиты, к примеру, потом заболевания полости пазух носа. Вот тоже, если есть склонность к постоянным насморкам, к примеру, это тоже может повлиять на отечность вокруг глаз. А потом третий момент, это такое, как употребление чрезмерного количества соли. Как мы знаем, соль задерживает жидкость в организме. Следовательно, опять же, у нас впоследствии мы имеем отеки под глазами. Четвертое, тоже достаточно распространенное в данный момент, это образ жизни. Недосыпание, Нервные перегрузки, сидение за компьютером, алкоголь, курение, все это приводит к появлению отеков под глазами. Поэтому иногда стоит придерживаться просто какой-то диеты, убрать негативные факторы такие вот алкоголь и курение, и мы уже через неделю, через две видим совершенно другого человека с красивыми глазками и без данной проблемы. То есть это очень поширенная проблема Очень, зараз, очень да? да. Очень, буквально каждый второй обращается вот к нам косметологам с данной проблемой, но вот как я уже сказала раньше, к сожалению, мы не всем в силе помочь в решении данных вопросов. Но все же таки вы радите сначала звернуться до лекаря и переглянуть свой режим дня. Да, конечно, однозначно это первые моменты. Если э, со стороны врачей у нас не выявлено никакой патологии, вроде все, образ жизни у нас нормализовался, значит уже последний этап это пластическая хирургия. То есть даже такие радикальные миры потребны? Конечно, имадить. конечно, потому что ну, есть два варианта. Или это отек, скопление жидкости в межклеточном пространстве, или это разрастание межклеточного пространства. Поэтому э отек мы еще можем убрать всякими процедурами, там, к примеру, лимфодренажной процедурой, какие-то маски противоотечные, инъекции даже в данном случае используются. А в случае разрастания клетчатки тут только хирургическая методика идет. Что такое лимфодренажная процедура? Лимфодренажная процедура, она есть как ручная, так и аппаратная. Ручная процедура – это массаж, причем массаж специальный, лимфодренажный. Это такие плавные нажатия на кожу, которые ни в коем случае не растягивают, а воздействуют исключительно на лимфатические сосуды. Посредством лимфатического массажа мы уменьшаем жидкость в межклеточном пространстве, выводим ее, и, соответственно, уменьшаются отеки. Така процедура може використатися як на ліце, так і по тілу, однозначно. Нашим глядачам я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому, якщо у вас виникають запитання, телефонуйте, ми будемо відповідати. Тож, Ольга, скажіть ще, будь ласка, про синці під очима. Синці та набряки. Чи збудники одні і ті ж, і хвороби, чи все ж таки ні? конечно как синяки так и мешки под глазами могут возникать по одним и тем же причинам опять же наследственность очень часто сосуды поверхностные просвечиваются и ну, причем это с рождения такой момент и это дает вот такую легкую синеву под глазами это первый момент второй момент опять же сидение за компьютером, курение очень влияет на появление синяков под глазами за счет того, что сосуды во время курения сужаются, нарушается поступление кислорода к тканям, соответственно мы появляем вот мы можем наблюдать вот такой эффект как синюшность и такой серовато-зеленый цвет лица. Больше женщин сейчас, на жаль, палить, то же первая порада, яку Это будет, конечно, так. это курение очень негативная привычка, поэтому рекомендовала бы всем женщинам, девушкам, которые хотели бы хорошо выглядеть, все-таки стараться бороться с этой вредной привычкой, потому что дальше, как бы дальше будет сложнее, однозначно. Звикнутся проблема. Конечно, с конечно. Девушкой, да. Поэтому э, соблюдая какие-то определенные небольшие правила, это э, реально 10 минут времени утром и 10 минут вечером. Э, это позволит нам выглядеть хорошо в любое время, в любом обществе. У нас есть телефонный звонок. Mm -hmm. Так, мы вас слухаем. Добрый день! Добрый день! Добрый день. Добрый день. Mm -hmm. Скажите, пожалуйста, вы делаете лазерную коррекцию лица? Не оперативно, а лазерная коррекция. Дякую, Ну, Воздействие лазерного луча. К сожалению, на данный момент у нас в месте, где я работаю, нету такой процедуры. Я бы вам порекомендовала все-таки такую глобальную процедуру делать в клиниках, ну, в пластической хирургии. Потому что, опять же, Неизвестно, какие последствия мы получим через определенное время. То есть непредсказуемо. Конечно. То есть данную процедуру должен делать грамотный специалист с высшим медицинским образованием, который знает, какой результат мы можем получить и какие последствия могут быть. Все зависит исключительно от кожи. от возраста, от проблеми, то тобто, спеціаліст должен видеть, поможет данная процедура или не поможет. Що ви можете порадити людині спробувати як вирішити цю проблему, окрім лазерної корекції? Помимо лазерной коррекции, это процедуры мезотерапии и биоревитализации. То есть, опять же, в зависимости от возраста и от типа старения, я бы так сказала, мы выбираем техники, которые мы применяем. Однозначно с возрастом происходит потеря гиалуроновой кислоты в коже, и ее необходимо восполнять. Поэтому вот это первое, первое, что можно сделать, и после чего мы увидим уже какие-то начальные результаты. Какие продукты шкодят шкире нашего плеча? На данный момент у нас, опять же, продукты, я не могу сказать, что очень хорошего качества, и питание так, как многие питаются, какие-то там перекусы, это острая, жирная, все жареное. То есть это не очень не сказывается на нашу поджелудочную железу и на печень. Следовательно, мы можем видеть негативные проявления потом и на лице. Вот, поэтому старайтесь употреблять в пищу побольше фруктов, побольше зелени, побольше всяких различных каш. Там, вот, к примеру, гречневая каша, она очень богата витамином В, молочные продукты, яйца, творог, орехи. То есть и старайтесь питаться более сбалансированно. То есть не покушали мы позавтракали 8 часов, как у нас обычно происходит, и поужинали в 9 вечера. Это достаточно неправильно. И все сказывается у нас потом не только на нашей фигуре, но еще и на лице. Чи шкодить кава, кольору обличчя, а також, чи виникають від кави набряк и та сенці конечно кофе э, я бы рекомендовала не злоупотреблять кофейными напитками, потому что э, опять же э, кофеин воздействует на наши сосуды и как следствие э, появляются отеки под глазами, может быть застойное явление. как только мы вот уменьшаем количество потребления кофе, вот ежедневного. Опять же, через неделю приходит уже как-то и цвет лица лучше, и высыпаний меньше. Опять же, по поводу продуктов питания, сейчас такая очень проблема вот обширная – это высыпание на лице. Не только в молодом возрасте, но и уже там в возрасте 40-50 лет тоже мы видим высыпание. Это может быть из-за нашего питания. Стараемся употреблять меньше сладкого. Вот это Первый момент. Ты тоже школьный, да, да, особенно удачи. для людей с проблемной кожей. Э -э опять же, соленая, жареная, э жирная. Большой вот. натуральный продукт. Да, конечно. Просто у нас тут есть два момента. Или мы как хотим питаемся и имеем вот такую вот кожу. Или мы питаемся хорошо и имеем хороший цвет лица и хорошую кожу. Поэтому не стоит забывать о том, что некоторые очень большое внимание уделяют э, фигуре, но забывают о лице. Э, опять же, мы заходим, первое, что мы видим, это лицо лицо и глаза, не так ли? Так. Поэтому э, как-то стараемся совмещать уход за телом и уход за лицом, потому что как бы, вот, без да никак, так. однозначно никак. Вот если еще вернуться к теме по поводу э, глазок наших, так. то есть главное делать Правильный массаж. Вот некоторые э, очень сильно давят на кожу, нанося крем. Это должны быть опять же легкие похлопывающие движения. Причем э, перед этим мы наносим капельку крема под глаза на пальчики и растираем их между пальчиками легонечко, чтобы чуть-чуть э, согреть наш крем. Таким образом, крем лучше проникнет в кожу и окажет лучшее воздействие. Массаж мы делаем верхнее веко, начиная от внутреннего края глаза к внешнему краю глаза, нижнее веко от внешнего края к внутреннему глазу. И вот так вот легкие похлопывающие движения примерно в течение там, хотя бы там, 5 минуточек легонечко-легонечко вот хотя бы вечером я понимаю что с утра у нас такой образ жизни мы все спешим куда-то поэтому вечером желательно уделить себе там хотя бы 5-10 минут времени будет очень хорошо Такие вправы допоможут також позбутость из моршек, я гадаю, так? Конечно. Сейчас очень популярна гимнастика для лица. В интернете достаточно много видеороликов, на которых специалисты, косметологи показывают, как правильно выполнять гимнастику лица. И это я дієла, так? Действительно, это действенно, но только при том условии, если это делать регулярно. То есть не сделали раз в неделю и забыли на неделю. То есть это должны быть ежедневные упражнения. То есть вы должны выделить 10-15 минут времени и работать. Да, это как и упражнение для тела. То есть уже приходя в тренажерный зал примерно через неделю, через две, мы видим, да, уже как бы и фигурка начинает подтягиваться, меняться также лицо, если работать с мышцами, там упражнения в основном направлены на работу мышц лица. Вот, если работать с мышцами, то через неделю уже действительно, там через две начинает вроде так смотришь в зеркало, меняется и овал подтягивается и, и опять же цвет лица улучшается. Поэтому Главное правильно выполнять данные упражнения. Поэтому или на непосредственно на консультацию у косметолога, когда специалист вам может наглядно показать, вот это мы делаем вот так вот, вот это мы делаем вот так вот. Или опять же видеоролики в интернете тоже можно посмотреть. Достаточно, я могу сказать, грамотно, достаточно подробно описывают данную методику. Опять же, есть такая процедура, как миостимуляция. Да, это процедура для ленивых, я называю. На кожу прикрепляются специальные датчики, через которые подается разряд. Этот разряд воздействует на мышцы и, опять же, заставляет мышцы работать. Такая процедура применяется как по телу, так и по лицу. За счёт того, что мышцы работают, начинают наши работать, э и уменьшаются отёки, потому что начинает уходить лишняя жидкость за счёт движения мышц и тканей. И мы таким образом тоже можем убрать отёки в области глаз. А залишилося на багато часу угу. на останок поради нашим жінкам. Чи можна використовувати тональну основу під очі, щоб замаскувати темні кола. И что потребно работать, чтобы все ж таки очки блещали? Я бы рекомендовала использовать не тональную основу, а специальный корректор для области вокруг глаз. У корректора текстура намного легче. И опять же, это будет способствовать тому, что поры будут не так забиваться, и глазки будут выглядеть совершенно по-другому. Поэтому обычно выбирается корректор светлый, примерно на тон светлее, чем тональная основа, и наносится на область вокруг глаз. А как тональная основа может зашкодить? Тональная основа, она в основном забивает поры. То есть, опять же, проакцентирую внимание, старайтесь правильно подойти к выбору косметических средств. Косметических средств на нашем рынке сейчас очень много. Качественно, некачественно вызовет аллергию, не вызовет аллергию. Вот в чем вопрос. Поэтому есть э, легкие тональные основы, которые не будут так забивать поры, и кожа будет выглядеть более естественной. Вот, поэтому главное правильный выбор. И опять же, соответственно, типу кожи. Главное шкоды. Конечно, конечно, однозначно, потому что э, сейчас очень много аллергических реакций и мы можем получить не очень хорошие результаты потом из какого века девчатам нужно уже следовать за своими очами за шкирой под очами я думаю, что где-то примерно с 20 лет уже надо начинать ухаживать, только ни в коем случае не перебарщивать это легкий увлажняющий крем и обязательно снимать макияж перед сном вот это два таких пункта Благодаря которым ми в 30 лет будемо выглядеть очень хорошо. Я вам дуже дякую за корисні поради. Нагадаю, що сьогодні в гостях у нас був косметолог Ольга Шевченко зараз перегляньте сюжет про осінню депресію. Усім відомо, що із настанням осені психологи б'ють на сполох. Починається пора депресії, коли нічого не хочеться робити, людина погано себе почуває, їй самотньо та дискомфортно. На такий сумний лад наводить похмура погода, жовте листя, калюжі та холод, що стрімко змінює теплі сонячні літні дні. Хтось радить під час депресії відкласти усі справи і побути наодинці зі своїми думками, хтось навпаки, зануритися у роботу, у спілкування з людьми. Численні рекомендації не допомагають справі. Психологи розводять руками, лікарі призначають пігулки. А депресія як була, так і залишається поширеним явищем у суспільстві. Депрессия, это с латинского обозначает угнетенное состояние. Вот, когда человеку все надоело, упадок сил, нет настроения, плохой сон и много чего другого. Ну, конечно, каждый в нашей жизни сталкивался с состоянием депрессии. Она бывает слабая, да, бывает более уже усугубленная, да, когда нужно обратиться действительно к психологу, а иногда даже к психотерапевту или либо же к психиатру. Почему именно осенью? Потому что осень такой период, когда было тепло, хорошо, был отпуск, был отдых, были каникулы да, у детей. И вот после этого всего мы идем на работу, идем на учебу. Вот. солнца уже того нету, которое было. Уже начинаются дожди, осень всегда сопровождается дождями, паданием листьев, то есть всем таким пасмурным и холодом, да? то есть мы не хотим одеваться, мы одеваемся, идем на работу, там холодно, то есть и вот это все сопровождается тем, что человеку недостаточно вот это витамина D от солнца, да, элементарно, вот и он падает настроение, активность снижается, и поэтому, ну, вот, Случается, что у людей действительно появляется рода Для депрессии характерне сильное сердцебиття при пробуждении. Протягом декількох хвилин серце шалено калатається у грудях, а потім раптово самостійно заспокоюється. Ще один симптом депресії стійка відсутність апетиту, особливо уранці. Саме тому на ранній стадії недуги люди, які страждають депресією, худнуть. Крім цього, вони можуть відчувати страх і запаморочення під час поїздок у транспорті, небажання виходити на вулицю, зниження будь-якої активності. Для депресії також характерне безсоння. Людина може прокинутися о 4-5 ранку і після довгих невдалих спроб засинати тільки о 7-8, коли вже час ставати на роботу. До речі, як правило, люди, які страждають депресією, не можуть повноцінно працювати. Серед інших симптомів недуги апатія, втрата інтересу до життя, немотивоване почуття втоми. Все це викликане сезонними змінами в організмі людини. Во-первых, витаминов недостаточно, потому что весна, лето, конечно, это море витаминов, это овощи, фрукты, осенью уже их недостаточно, поэтому, естественно, нужно следить за своим питанием. За своїм сном, тому штанізм да з точки зору фізіології он попотріб його ви особливо особенно особенно в цей період времени. Проте не слід зразу ж приписувати собі депресивний стан. Можливо, у вас просто перепади у настрою. Для боротьби з цим цілком достатньо простих і доступних засобів: регулярний прийом вітамінів, контрастний душ, ванни з ароматичними оліями, кисневий коктейль і теплий зручний одяг. Фахівці вважають одним з головних провокаторів осінньої хандри короткий світловий день. Цей фактор чинить серйозний вплив на нашу психіку і обмін речовин. Потрібно старатися в день проводити більше часу на свіжому повітрі. Слідіть за питанням, слідіть за своїм сном, а менше більше, більше дихати. От і, звісно ж, уділити вні своєму хобі. Тобто займайтесь делом в свободне час. От, і самое главное, больше улыбайтесь і радуйтесь жизни. Це найголовніше, щоб чтобы избежать депрессии. Ще один дієвий рецепт проти нудьги улюблена справа. Якщо у вас досі немає хобі, саме час його знайти. А ще є улюблене кіно та приємний шопінг. Не треба забувати про посиденьки із друзями, побачення з коханими і зустрічі з рідними. Близькі люди ще один надійний захист від поганого настрою.